Доброго времени суток, зрители и подписчики моего канала. С вами, как всегда, Лаки. Вы смотрите очередной выпуск мастерской дюпа, в котором я вам покажу один очень крутой дюп энергии с использованием популярных модов. И я, в общем-то, желаю вам приятного просмотра. Поехали! Окей, ребята, и значит, смотрите, что нам сегодня понадобится для того, чтобы начать дюпать энергию. Первое, это любая энергоячейка из мода Thermal Expansion, но чем больше будет емкость у данной ячейки, тем будет лучше для вас, и совсем скоро вы сами это поймете. Также нам понадобится любое энергохранилище из мода Industrial Craft 2 Experimental, в моем случае это вот такой вот МФСУ. Также нам еще понадобится вот такой вот блок, который называется Power Converter из одноименного мода, который позволяет нам трансформировать различные виды энергии между собой. То есть, допустим, из Redstone Flux энергии мы можем спокойно получить U энергию, и то же самое мы можем проделать в обратном порядке. Также нам понадобится из мода Immersive Engineering вот такой вот коннектор и вот такой вот провод. И также для того, чтобы начать дюпать энергию, нам также понадобится немножко энергии. Немножко, а именно 10 тысяч Redstone Flux энергии. И поверьте мне, эта цифра ничтожно мала по сравнению с тем, что мы получим в итоге. Итак, приступим. Устанавливаем Power Converter, рядышком вот таким вот образом подсоединяем МФСУ. Здесь энергоячейку, здесь сверху коннектор и здесь. И также соединяем их между собой. Вот, дальше смотрите. Здесь мы настраиваем вот таким вот образом, то есть чтобы эта наша верхняя часть, она взаимодействовала с нашим коннектором. Здесь у нас пусто, здесь у нас все вот так вот. И, собственно говоря, те самые 10 тысяч Redstone Flux энергии, которые нам понадобятся, чтобы начать дюпать. Ну, на самом деле у меня немножко больше, 11203. Но это никакой такой, знаете, особо важной роли не играет в данном дюпе. Значит, подсоединяем наш источник энергии к нашей энергоячейке. Вот, и, собственно говоря, пока мы здесь смотрели с вами, как энергия отсюда уходила, у нас уже пошел процесс дюпа. Вот, то есть смотрите, здесь у нас энергия зациклилась, то есть она у нас как бы и прибавляется, и уменьшается, прибавляется, уменьшается, и это будет происходить бесконечно, пока вы не сломаете эту конструкцию. Ну, а вот здесь вот это самое интересное, здесь, собственно говоря, у нас и происходит сам непосредственно дюп энергии. То есть помните, да, у нас там 11203 Redstone Flux энергии было изначально, но теперь у нас уже буквально за несколько секунд у нас уже почти 3 миллиона Redstone Flux энергии, вы только представьте. И все это будет происходить бесконечно, пока емкость данной ячейки она не заполнится, и тогда вы сможете провернуть все то же самое, ну то есть поменять просто ячейку, пустую, незаполненную. И как бы вот, да, вот так вот получается можно. И если вам понравилось, то обязательно ставьте лайки под данным роликом. Также рассказывайте о моем канале своим друзьям, это нереально сильно помогает его развитию. Также оставляйте свои комментарии, также вступайте в мою группу во ВКонтакте. А с вами был Лаки, всем удачи и пока-пока, ребят!